Жизнью каждая звезда и оживает вновь воображение, и звезды тогда шумят леса, и океаны там поют приливом, и неземные слышат голоса людей, как будто видимый сны. Ты никогда не меняешь жизни, ты потому что и все, что здесь нам кажется дальней, нелепый и напрасный, там в звездах все кажется другим, счастливым и прекрасным, что гаснет здесь надежда светлее, смывание светца, светает красный тот теплом и светом будущего сердца. Хотите сказать, что где-то в другом мире, на других созвездиях тоже живут люди, такие же люди, как мы? Такие же, как мы? Не думаю, но... Может быть, существа более воздушные, более светлые.